Хорошая игра, хорошая победа. Всегда важно правильно настроиться на дерби, потому что тут не важно. Первое место против последнего, дерби это есть дерби. Сделали много потерь, но дали много результативных передач, больше, чем соперники выиграли подбор. И не дали разбросаться снайпером, какие их ну, процент об этом показывает. Нужная победа перед тяжелым выездом на Донецком Риуполь. Ну, как уже Костя сказал, что ожидалась серьезная игра, все-таки дерби есть дерби, и я хотел показать, что они незаслуженно находятся там, где находятся, и старались изо всех сил, и, и... но моментами им ничего не получалось, скажем так, только благодаря нашей терпеливой игре защиты и такими всплесками удачи, нападения, терпеливой игре нападения. Когда мы расслабились и начали уже типа, так говорят, играть на публику, у нас появились проблемы. Но благодаря все-таки таким бойцовским качествам, благодаря таким, если можно вырезаться самоуважением к себе, выстояли и потом уже, начиная, начиная третьей четверти, довели игру до логического конца. Не могу совсем согласиться, то, что мы не дали разбросаться снайпером. Конечно, процент у Киева ужасный, трехочковый, да, но все-таки для Джонса, по-моему, с его мастерством, сколько он там, 27 очков или сколько забил, это многовато. Хоть он бросал, конечно, с другой стороны, очень хорошо, что в команде соперника есть такой игрок, который бросает с двухочковой линии ниже 50%. Да, но все равно, условно, мы с ним не справились. И благодаря ему и Робинсу, ему удачной игре, Киев. Ну, может быть, не был в игре, но сыграл достойно. Спасибо. А почему отыграл Гроздов до 20 минут? Я не смотрел, там, сколько он играл, не играл. Он когда получил третий фол, его заменили, и по-большому не было нужды. Да, все-таки Артур сделал большие дела перед этим, и сейчас надо чуть-чуть так подзарядить батарейки на, на, следующий выезд. Артур так, вообще за эту неделю провел вообще только одну тренировку из-за разных причин. игры то провалили полностью первую четверть и после нее ребята руки опустили не, не смогли собраться я не знаю что произошло много промазали свободных бросков конечно настраивались все хотели наоборот с лучшей стороны себя показать и что это наш извечный соперник, с которым всегда тяжелые игры, но сегодня игра началась и не знаю, что случилось. Может, перегорели немножко? Я думаю, что некоторые ребята перегорели и потом не смогли собраться. По поводу Энтони я я думаю, что это не связано с был бы он или не был. Если бы ребята и при нем перегорели, то результат бы, я думаю, был бы тот же. Я знал, что у Будивельника очень сильная команда и, наверное, как бы понимал, что в сегодняшний момент она может быть сильнее, чем моя. Мне бы не хотелось говорить, что сегодня нам не хватало Энтони Гудса, потому что было бы очень просто так объяснить. Если анализировать сегодняшнюю игру, то сегодня я сделала ставку на ментальность, на правильный настрой uh, команды, о, uh, на то, что они команда БК Киев, чтобы они гордятся своей командой. Я знал, что они физически сильнее, чем мы, они uh, очень талантливы, они технически более умелые, но если мы покажем свой характер, мы сможем бороться. This is what I asked them today to show if they have character to fight individually. So we didn't lose because Anthony was not in the game. We lost because budivanik has a good team and they are better than us in this moment. And because the player that was in the game today did not fight as they supposed to. Мы проиграли сегодня не потому, что с нами не было гудца а потому, что Будивельника очень хорошая команда. Они хорошо играли, и э, игроки, которые сегодня были на площадке э, в нашей команде, не боролись достаточно для того, чтобы показать хорошую игру. But this is good point to start talking about this and be prepared for next game. Ну, no, конечно же, э, хорошо хорошо это осознавать сегодня и подготовиться на следующую игру. I don't forget that we still have some и не забываю, конечно же, о том, что у нас есть молодые игроки, которым э, необходимо набираться опыта и развиваться и расти. Слава сейчас не является лидером, uh, потому что он как бы ищет себя в команде. And Last year he was playing second team and seven, eight minutes per game, and not important minutes. This year he's playing 25 minutes per game as important player. So still, he's 20 years old and he need time and technical teaching. Для того, чтобы стать лидером, ему необходимо найти себя. И если мы помним, в прошлом сезоне он играл за второй состав 7-8 минут э, в течение игры, то в этом году он играет 25, игру, э, 25 минут. Он играет в основном составе. И э, в сегодняшнем сезоне он очень важный игрок. Для, для того, чтобы стать лидером, ему нужно прогрессировать, расти и учиться сегодня была просто плохая игра. Каждый молодой игрок как бы, может, имеет право э, на плохую игру. И такая игра показывает его слабые моменты, над которыми нам необходимо еще проработать. Было бы неправильно думать, что он уже э, знаменитый, сильный игрок. Он молодой игрок, который растет и развиваться для того, чтобы стать сильным и хорошим игроком. A project. проект.